З нагоди професійного свята 19 кращих суб'єктів господарювання у сфері торгівлі та ресторанного господарства Довгинцівського району відзначені грамотами та почесними грамотами райвиконкому. Особливу увагу приділено ветеранам галузі, котрі з власного досвіду можуть розповісти історію розвитку торговельної справи Довгинцівського району, адже свого часу показали гідний приклад молодому поколінню. 42 роки години колектив був більшою у нас спочатку, очень великий, підчинялися багато много Предприятия, аэропорт, Саксаган Ингулец апостолова, долгинцева, червоная, аэропорт было много. Ну, потом постепенно реформировались, немножко меньше стало коллектива, но работали, старались, выполняли товарооборот, трудились на благо родины, на благо нашего района. Самое сложное было, ну было сложно, и с людьми бы было сложно. Я что что тысячу человек было подчинение, надо было со всеми найти общий язык, всем рассказать, выполнять, никого не отравить. По стойке смирно стояли в каждой отрасли. На вокзале одних встречали, в аэропорту других встречали в других точках, в третьих, обслуживание, заказы всякие, выездные торговли эти были. 30 лет двери нашего магазина ежедневно, каждое утро открывается для жителей нашего района. Значит, наш магазин является учебно-производственным, сотрудничаем вместе с училищем 62-м, то есть обучаем молодых специалистов. Также мы принимаем активное участие именно в программе городской, это по обеспечению ветеранов войны. Мы обслуживаем их, ветеранов нашего района, обслуживаем продуктами питания, молоком, хлебом и так далее. Значит, и в этот день я хотела бы поздравить всех коллег, всех работников торговли с этим замечательным праздником, пожелать им здоровья, удачи, терпения и, конечно, хороших платежеспособных покупателей. Серед субъектов господарювання, говорить заступник голови Довгенцівської райради Інна Сторожук, є чимало надзвичайно активных, которые хочеться долучаються до суспільного життя міста та району. В нашем городе несколько лет подряд действует муниципальный проект «Найкраще краще Практически все предприниматели нашего району принимают участие в этом проекте. На сьогоднішній день у нас работает два салона по обслуживанию ветеранів Великої Отечественной войны. Это магазин «Атольги» і хотелось бы добрым словом сказать еще о субъекте предпринимательской деятельности, у которого есть такой же салон ⁇ Филяк Василий Михайлович ⁇ И есть еще несколько объектов, у которых существуют, работают отделы, которые реализуют товары этой категории населения по льготным ценам. Хотелось бы сказать о том, что очень много внимания... Наши предприниматели уделяют внешнему виду своих объектов, делают ремонты, делают современные, с учетом современных требований. То есть хочется сказать, что это люди очень активные, с жизненной позицией определенной. Ну и пожелать им еще раз, чтобы их дело процветало на благо наших людей. Найголовніше у професії, за словами представників торговельної галузі, взаємопорозуміння та взаємоповага з покупцем, адже тоді й саме бажання надавати послуги якісніше і залюбки є значно більшим.